Всем здравствуйте! Это клуб здорового активного образа жизни. И в сегодняшнем видео, как вы, наверное, догадались по названию, я хочу вам показать обогреватель газовый, керамический обогреватель, который я приобрел буквально на днях. Ну, в принципе, хочу вам немножко о нем рассказать. Вот обогреватель сам. Вот это вот керамика. 3 секции, да, как вы видите. Здесь, значит, пьезоэлемент включения. Это мощность. Баллон газовый вставляется вот в таком духе. У него специально есть подножка под него. Если баллон поставить надолго, полный, чтобы он не упал, вот эта штучка откручивается. Вот 2 самореза тут, 2 самореза там. И вот эта скоба переворачивается и как бы облегает баллон плотно. В принципе, ничего тут сложного такого нету. Все, баллон, да, вот. Значит, стоит редуктор. Сейчас я вам покажу. На 30 миллибар. 30 миллибар редуктор. Расход газа 300 грамм в час. Это вот если на 3-й шкале мощности. В принципе, гараж обогревает очень хорошо. То есть у знакомого такой стоял зимой. Вполне. Работать вообще идеально. Даже можно что-то покрасить. Поставил близко с обогревателем. Все, краска нормально растекается. Все идеально. Сейчас давайте я вам покажу, как его включать. В принципе, все очень элементарно. Главный плюс этого обогревателя в том, что он работает без электричества. Никаких вентиляторов, ничего не надо. Он работает только от газа. Все, нагревается и как конвектор батарея обогревает помещение. Вот в этом как бы его, я считаю, что очень такой плюс, самый такой жирный плюс. Так, ну давайте я вам покажу, как он включается. Да, еще прежде чем его включать, этот обогреватель, не забудьте проверить герметичность всех соединений. То есть самое простое, да, как можно, берете губку, мочите ее, смачиваете мыльным раствором и промазываете все вот эти вот соединения. Вот тут вот обязательно, вот тут хомутик стоит, вот тут вот обязательно тоже, вот видите, да, хомутик, вот хомутик стоит. Все промазываем мыльным раствором. Если где-то идут пузырики, значит надо это все дело устранить. Соблюдаем технику безопасности обязательно. Так, ну, в принципе, все. Так, давайте пару слов о его включении. Значит, ставим клавишу мощности на единичку. Открываем баллон. Так, баллон открыли. Открыли баллон. Так, теперь мне надо... Как так это... Ну, рукой неудобно, в принципе, но давайте я постараюсь. Зажимаем. Нажимаем вот на эту клавишу. Она утапливается вниз. Вот видите, да? Как только вы эту клавишу утопили вниз, идет подача газа. И одновременно с этой клавишей нажимаем красную пьезоэлемент. То есть утапливаем и нажимаем. Вот. Пламя пошло. Держим несколько секунд, даем ему разгореться. Так, сейчас нагреется. Нагреется спиралька наша. Сейчас должно пройти некоторое время.
Чтобы включить вторую спираль, мы опять же утапливаем эту клавишу и вот так вот поворачиваем на циферку 2. Вот сейчас загорелась вторая керамическая пластинка. Ну давайте сразу третью включаем. Вот, загорелась третья. Сейчас пройдет немножко время, вы увидите, как они раскаляются. Так, сейчас я, наверное, выключу вспышку, чтобы было лучше видно. Итак, мы его сейчас видим, да? Как он начинает раскаляться. Вот горит контрольный огонек. Здесь стоит датчик кислорода. То есть температура вполне, даже можно жарить сосиски. Вот увидите, да? Первая уже красная, сейчас другие раскаляются. Очень хороший жар такой идет. Вот он сейчас раскаляется. Ну, в принципе, все элементарно. Вот, ждем, да? Проходит какое-то определенное время, и они становятся прям красные. Вот видно, да, уже вот. Крайние начинают тоже раскаляться. Вот так лучше видно. Вот. Чтобы его остановить и выключить, просто перекрываем газ. Газ мы перекрыли. Вот, перекрываем газ. И, как видим, все. Огонек контрольный погас. Вот видно, да? Не горит, все. Огонек погас, все. И выставляем эти опять на единичку. Все. Печка потушена. Ну, в принципе, такой обогреватель. Так что всем, кто занимается каким-то ремонтом там в гараже, на даче, кто любит ездить зимой, у кого нету центрального отопления, очень хороший вариант, как можно обогреть площадь достаточно большую. Ну все, ставим лайки, кому понравилось видео. Подписывайтесь на мой канал. Дальше будет только интересно. Все, всем пока. Спасибо за внимание.